Здорово, это Толян, Жарпарком. У нас на рынке банных печей скандал, не просто скандал, а скандалище. Кто же наскандалил-то? Да вот, печка скандальная на февраль 2021 года. Печка называется Рейн, и она произвела скандал на рынке банных печей. Я снимаю все это на производстве «Скандинавские бани», где стоит две таких печи. Одна укороченная вид имеет, другая с удлиненным топливным каналом. Мы их все две посмотрим. В чем скандал? В чем суть скандала? Давайте сначала просто печку посмотрим. То есть вот такая вот красивая печь, которая сделана из углеродки толщиной 4 мм, но не просто углеродки, а 0,9 G2S, что в принципе все меняет, да? Все знают, что это очень хорошая углеродка. И имеет по традиции компании «Костер», которая выпускает эти печи, из нержавейки вот такую вот пластину, выгнутую чуть-чуть вовнутрь. Пластина эта называется пароиспаритель, то есть она сильно нагревается, и из нее выходит пар, то есть с нее выходит пар. Но помимо этого в этой модели есть еще заливная воронка, и я бы сказал, что практически закрытая каменка. То есть это такая вот емкость. Не будем кулаком мерить, возьмем штангенциркуль. Он у меня сегодня с собой. Высота, то есть глубина 15 сантиметров, длина 10 сантиметров и ширина 15 сантиметров. Толщина этой нержавейки 2 миллиметра. Уже сразу виден класс оборудования, на котором все это делают. То есть это современные станки. И сюда кладутся камни. Сюда, в принципе, может влезть достаточно большая кучка мелких камней, самых маленьких, или порядка 6 достаточно больших камней. Дальше техника идет куда? Сюда вы льете воду. Вода попадает на пластину, язык такой вот из нержавейки, рассекается, раздрыскивается, распрыскивается на камне. И тут еще лежат камни, да, огромное количество. И можно сказать, что вот эти внутренние камни закрыты камнями, которые лежат сверху. Тут, грубо говоря, закрытая каменка. Печь имеет очень презентабельный дизайн. Она имеет нерегулируемую конвекцию, то есть вот это вот называется конвектора, через них всегда проходит воздух, холодный превращается в горячий очень быстро, еще конвектора, то есть она вся в конвекторах, и еще конвектора. То есть это печка для тех, кто любит пар, чтобы был невидимый, но чтобы в парилке было очень жарко. Вот такая вот печка. Вы сейчас спросите, чем она наскандалила? Толя, что ты гонишь? Что это за реклама? Да, фишка в том, ребят, что ее продают в опт дешевле, чем печь вообще без закрытой каменки. Она пипец дешевая, то есть не дорогая, а дешевая. При этом я уже вам показал ее плюсы, что ее цена... Я не понимаю вообще как, зачем, то есть она кайфовая, то есть реально закрытая каменка, нержавейка, 0,9 G2S, толщина средняя, бывает тоньше намного, трешка бывает, углеродка, но это еще и 0,9 G2S, я вообще не понимаю, что происходит, но они, вот почему я сразу взялся снимать эту печку, как только я увидел, да, дело в том, что во многих банях-бочках, то есть мне звонят производители бань-бочек, говорят: Толь, почему Рейн такой дешевый? То есть это реально фурор, и вот я не знаю, как будет строиться ценообразование в рознице, но то, что именно модель Рейн от Костра сейчас в феврале месяце прямо-таки рвет вдрызгаля рынок бань-бочек, и просто магазины ее лихо скупают, вот это вот реально скандалище. Кто-то может сказать, может быть, она сделана как-то не так. Сейчас я буду делать подробнейший ее осмотр. И в этом мне поможет Николай. Да, это требуется помочь, да? Мужская помощь, как говорят женщины. Подними, пожалуйста, кожух на некоторое время. Вы сами видите, ребра жесткости
Качество сварки. Ну, опускай. Охренеть, да? Вот так-то. Вроде села. Вроде села. Ну а теперь давайте посмотрим, что внутри у этой печи. Что там в топке. Может быть, топка какая-нибудь кривая, косая. Я не понимаю, на чем костер сэкономил, почему он отдает ее дешево. Хотя металл дорожает, и все ценники все ставят в феврале дороже. А это дешево на закупе. Пойдем смотреть. Прежде чем мы пойдем, мы еще тут немножко решили посмотреть. Я думаю, вам тоже будет интересно. Черт раздери, где тут, на чем удешевление? Может быть, это из-за раскроя, из-за какого-нибудь? Нет, тут все абсолютно нормально, стандартно. Да еще ребра жесткости, вон везде наварено по всему периметру. Ну, хрен знает. Блин, ладно, все, пошли смотреть топочный канал, что внутри топки. Слушай, вот эта красота, проходной узел, это тоже они же делают? Костер? Да, это фирменный вот этот конвектор утепленный, это фирмы Костер. Все заточено, очень легко монтируется, просто вставляешь. Главное соблюдать по инструкции, проем сделать необходимый, и печечка туда прям выходит. Вот такая. То есть это может даже человек просто в своей бане не... Ну, обычно в срубе хоть поставить куда угодно, что ли. Нет, ну по факту-то да, только небольшие навыки нужны будут. Ну это да. Так, может на зольном ящике сэкономили? Нет, он пипец длинный. Нормальный, то есть не из фольги сделанный, нормальный. Там все норм. Так, вот это все норм. Так, дверца. Дверца право, левосторонняя. Так, вижу, на чем сэкономили. Обычно тут длинный такой штырь, а здесь два маленьких штырька. Ну, я не знаю, на потребительских свойствах это вряд ли как-то отразится. Так, вижу, на чем экономия. На стекле. Обычно стекло огромное, вот такое вот, а здесь узкое стекло. Но здесь оно посажено абсолютно правильно на рамку. Вообще респект, почет, уважуха производителю. То есть огонь-то вы явно увидите, однозначно. Где тут штангенциркуль был? Сейчас посмотрим. Замер. 8 сантиметров на 16 сантиметров. Блин, очень интересно. Так, топка. Вот это самое важное. Топка есть долговечность. Так, чугунный колосник. Скоса правильная, сделанная на гибе. То есть без сварки. Сварных швов мы не видим. Мы видим прихватка точкой. Значит, вся сварка, да мы ее видели, идет снаружи топки. И это тоже правильно. Топка чрезвычайно высокая. Ну, это очень правильное решение компании Костер. Когда горят дрова, у них есть температуры разные самого пламени. Вот на кончиках пламени самая высокая температура. И когда идет процесс горения, именно высокие топки, высокие печки, это очень почетно и респектабельно. Давайте посмотрим верхнюю часть. Засовываю телефон. Что там? Отбойник пламени. Такой, до которого докопаться-то и нельзя. Все грамотно. Так. Вас интересуют, как всегда, размеры дров, которые можно туда плюхнуть. 40 сантиметров дровище. Ну и жерло 23 сантиметра. Наверное, на 23 сантиметра. Ну да. То есть, короче, что могу сказать? Я не понимаю, почему печь такая недорогая. Ну, не из-за маленького же стекла. До чего можно докопаться, в принципе, до печи? Ну, сварка нержавейки с 0,9 G2S. Я просто не сварщик, но я краем уха слышал, что, мол, разные металлы по-разному себя ведут. Ребята, давайте помогайте вашими комментариями и напишите, в чем, почему печь такая недорогая. Я не знаю, за сколько она будет в розницу продаваться вот в феврале, но вот на закупе там что-то очень лихое происходит. Может быть, так Костер пытается порвать всех конкурентов и встать на полки, а потом цены поднять. Ну, я не знаю, я этого вообще не говорил, это просто мои мысли. Ну, а теперь посмотрим печку, которая с укороченной топкой.
Вторая печь, чтобы вы не говорили, что это реклама или еще что-то такое. Это все печи, которые уходят клиентам компании «Скандинавские бани». Они уже вот готовы. И давайте посмотрим, внимательно изучим. Ну, все то же самое. Все ровно то же самое. То есть конструкция вот такая вот проливной каменки. То есть вся вода уходит через щель. Покраска нормальная, кожух нормальный, внешний вид нормальный. Притом, посмотрите, операций достаточно много проведено. То есть вот каждый кожух имеет рифление. Блин, черт, я не понимаю, что происходит. Но может быть тут что-то с каменкой не то. То есть я уже просто в шоке, даже выговорить слов не могу. Здесь все точно так же офигительно. Я ничего не понимаю. Качество швов. Давайте, ребята, коллективный разум продавцов банных магазинов, напишите, в чем, почему дешево на закупе. Говорю, вы меня знаете, я особо не вру, да? То есть, если я говорю то, что вот знаю, владею информацией, что недорогая, дешевле, чем без закрытой каменки и без нержавейки. Напишите, пожалуйста, что происходит. Все, комьюнити Печебарык ведь в шоке. Пишите. Ну, ссылка на производителя традиционно снизу. Все. Не ставьте лайса, дизлайса, ничего не надо. Просто напишите в комментариях. What's going on? И это тоже же нержавейка.